Порушение чисельного склада. Сказали идти, он пошел. А тут арбитры... <laughs> всем, всем смешно, только, только не Спартаку. Ну тут какая-то курьезная ситуация вышла. А Владимир во время игры вышел, а? Ну, пятерка играла, да. Вроде как вообще непонятно, пауза или что? Было. А? Обстановка была. Да не было вроде. Не было. Обстановки не было. 0-0. Первое вылучение в команде Спартак в нашей игре. Хвилина 30 формат вылучения. Так, вратарии, вратари. А что за вратарь сегодня у нас? Команда Диадема. Увага! Не Ну как это? Наш как раз сборная Украина в Джерси. Виталий Доленко шайбой. Уточните, Валентинович, я знаю, тылычка есть вратарь, который редко играет. У Влада, И Олег Коваленко, вратарь команды «Спартак». Чат просует, будь ласка, поддерживайте команду. Иванов Андрей. А? Иванов Андрей. Иванов Андрей. Увага. Иванов Андрей. Вратарь сегодня команды Диадема. Дуже приемно. 0-0.